Всем привет, друзья и гости канала. Сегодня будем играть в игру Евротрак Симулятор 2. Ну что ли, поехали. Дальше в путь. Двигаемся. Так, повод. Что-то я ничего не вижу за этой... Нет, это челлендж. Я тебе хочу в один глаз. Сейчас надо высокие все стоят. Это несколько звука. Плохо. Так, высокое, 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 высокое. Высокое, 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 высокое. Где стоят высокое? Это хорошо, высокое, что стоят. А вот такая же надо быть. Это здорово. Во! Куда ты поедешь? Они повороты, а нифига мне не показывает. Сейчас поедем, выйдем на рисвальд. Может, музон какой послушаем. Я знаю, послушаю русских, наших дальнобойщики слушают такие. В дальнобой песни послушаем. А может, нет, быстрее русские песни. Наш дальнобой слушает. Шансон там. Я люблю. Это не очень мне нравится, послушаем. Ладно. Английские так-то тоже слушают. Да. У нас больше в России русские слушают. Шансон такие вот. Сигаретку. Держу его вот у дальнобойщика. И так же. Так же. Наши красавицы проговорили. Ни поворотов, ничего, блин. Понятно, да? Да. Так, слабо. Сам не нарушаем. Не бывай. Помню, да, блин, все нарушим. Бывает, такой махиной. Так, видим. Красота такая. Красивость такая. Хотел бы больше. Литва нет, и вот Россия, Литва. Вообще, как-то добавили. Надо ставить, не поставлю. Вот Россию мало. И Литву. Смотрим. Вообще, может Россию. А все, наверное, точно поставлю. Не знаю, это очень. Слабенький компьютер, но не видя GTX 450. Раз у меня столько компьютер покупает. Чемоданчик я хочу купить, в принципе. Я тоже вам шнячу, когда ты не буду покупать. О, какая водика все. О, блин, красиво, красота да какая. Прям такой красоты. Красота да какая.
скажу, как дальнобойщики. Как едет, как им музыка, как скучно, как они ездят. Они ездят вот так, музыку пускают. КамАЗ. Пусти музыку. Сейчас я буду ничего не буду говорить, как заедем. Блин, пусти музыку. Из-под колес комками грязь, и по кабине лупит дождь. Мой самый верный друг КамАЗ. Ты как всегда не подведешь. Текут навстречу по стеклу ручьями фар слепых. Что можно, мне нравится эта песня. И будет нужно, на бой только. Я смогу песню махнуть хоть сейчас на край земли. На повороте торможу, но только чуть и по газам. Я столько лет уже кружу, мотая трассы на кардан. Сжимаю мертвой хваткой руль. Уж если взялся, то держись, чтоб дождь меня не обманул. Держу судьбу свою и жизнь. Но какая красота! Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам, грязь дорог, километры и дни. И если вымокнем здесь, завтра высохнем там, на просторах российской земли. Свалив на плечи груз дорог и указателей столбы, я знаю, сколько бы я смог, и знаю, сколько можешь ты. Дождь перестал стекло хлестать, взревел движок, какой тут понт. В разводах радужный асфальт несет меня за горизонт. Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам, грязь дорог, километры и дни. Если вымокнем здесь, завтра высохнем там, на просторах российской земли. Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам, грязь дорог, километры и дни. Если вымокнем здесь, завтра высохнем там, на просторах российской земли. Когда вернемся мы домой, пусть хоть жара, пусть хоть мороз, мой верный друг, кормилец мой, отмою с крыши до колес. Смернешь боками мощь и стать, а мне бы малость отдохнуть. Чок. Остынь, а я отправлюсь спать. Ведь нам обоим скоро в путь. Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам, грязь дорог, километры и дни. Если вымахнем здесь, завтра высохнем там, на просторах российской земли. Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам, грязь дорог, километры и дни. Если вымахнем здесь, завтра высохнем там, на просторах российской земли. Вот так как-то. Так, а вот показываем. Так. Едем прямо. Я бы погромче говорил, потому что думаю, что можно. Ладно, не слышно. Музыка играет. Не слышно. Вот такая вот игрушка. На любой 5 песни включили, потому что там веселее вам было бы. Так очень скучно мне самому. Вот так. Мы едем себе. Вот себе мост. Иди, другой.
Это красота! Простите себя. Вот это красота! Ого! Красиво, красиво, мне нравится, как всегда какая. Так задел. Он далеко от людей. Надо поджать немного. Словно звезды, что летят за невышине. И женский голос во тьме. Так легко ему поет о его мечте. Поет ему о судьбе. Всю жизнь глядятся в ночь усталые глаза, пути шофёр утро. Он знает лучше всех, он может рассказать, что наша жизнь шоссе, шоссе длиною жизнь. Всю жизнь глядятся в ночь усталые глаза. Деревня? Какая это деревня? Да. Да. Он знает лучше. Едем по сердцу. Он может рассказать, что вот ты ж для нас поджать уже. Живое поддание. Прости, пускай несет волна речная, пусти, не удержать меня, ты знаешь, спасти. Я попытаюсь свою душу чисти, все клятвы я их не нарушу. Звенит в ушах труба листвы багряной, звенит. Зашла звезда судьбы поганой. И спит. Удача не в моей постели знобит. Ни воли меня не грели. Давай. Помнишь ты, как зимой вечером пришли за мной. Брось. На снег утоптаны стволы и перья. Брось. На гон идем. Ведь сапоги уже стучат за дверью. Брось. Мы проведем теперь с тобой лет 10 брось. Грехов моих теперь уже не взвесить брось. И вновь
свернется время в ожидании. Любовь придет на краткое свидание. Готовь скупые с воли передачи. Всю кровь я все равно здесь не растрачу. Держись, ведь относительно мгновенье. Вся жизнь судьбы ленивое движение. Скажи там пацанам, что я их помню, стрижи. Зовут на волю так нескромно. Помнишь ты, как зимой вечером пришли за мной. Брось на снег утоптаны стволы и перья, брось. Ведь сапоги уже стучат за дверью, брось. Мы проведем теперь с тобой лет 10, брось. Грехов моих теперь уже не взвесить. Брось на снег утоптаны стволы и перья, брось. Ведь сапоги уже стучат за дверью, брось. Мы проведем теперь с тобой лет 10, брось. Грехов моих теперь уже не взвесить, брось. Нам это может не понравиться, что музыка слушает. Еще раз, что оставь. Надо ли посмотреть, веселее вам, мне. Это музыка, ну, послушай, послушай, здесь мы видим, музыка не включает. А кто не хочет, включи, по его позе включил музыку. Не знаю, понравится вам, не понравится. Потому что музыка дальнобой. Это дальнобой слушает, то есть. Как уже говорил, да. Нам обоим скоро в путь. К
Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам. Крест дорог, километры и дни. Если вымахнем здесь, завтра высохнем там. На просторах российской земли. Нам с КамАЗом, кормильцем моим пополам. Крест дорог, он видит, что мы едем, он бьет. Кого-то оказывается уже быстро, близко уже. И поладит быстро там. Кондил. На просторах российской земли. Что так делает? Видели это, как он лезет? Я еду. Не пил его затормозил, он уже поворачивает туда. Кто так делает? Вообще, офигеть. Хватит. Не надо мне. Кто так делает, а? Козёл. Какой противный. Размедведь по обоим. Сейчас я себе подарю, блин. Как будто сейчас поговорим. Ты чё? Как ты едешь? Козёл. Вот какой он козёл, как он едет? Но едет не умеет, что? Может, 110 я нарушаю, может. Занесёт. Засмотрелся, видите? Как засмотришь, вытыгивай сразу. Пум. Опять же! Тогда такие фигни. Надо за прицепом всегда следить. Но, правда, так же настоящий, как у наши нарвольщики тоже. Надо в зеркало всегда так смотреть, в зеркало. Надо же смотреть, чтобы машина там как, что. Как прицеп идет, нормально или косит или вот. Всегда в зеркало. Наши дальнобойщики тоже засмотрят. В зеркало всегда. Ой-ой-ой-ой-ой. Эй, кого он гонять? Ты меня обгонишь. Ой, тут занесет. Зачем тебе? Почему далеко нам ехать? Тут есть как-то нормально. Поптиска. Газам, как дал бы. На всем машине. Я все шлю по газам в этой песне. Или я тебя, или ты, мой блин, уже. Что-то я же меня поваживать буду. Ладно, нет. Уже похоже на кап-драйвинг. Ты как два симулятор. Ты не дай, ну, похоже что-то. Такие вот. Поехали.
она где вообще едет? Подождите. Собирает дебил. Какой-то. Ладно, едем уже. Может, хотя бы по Польше, блин. Хотя бы из Польши вылетели, так. Ладно, едем. Эстония, отлично. Так. Едем мы, едем. Ребята, давайте, кстати, по моем канале, своим знакомым там. Если можете, пожалуйста. Так, а что мне разведаться-то? Так-то... 200 подписчиков, да, тебе? Это очень мало. Это просто очень мало. Ну, Говорите, тогда мы недовероятно хотим. Увидим. Невероятно, когда выйдем на этих как море, что ли? Море! О, красава! Красота-то какая! Море! Не, в этом доедем. Тихо, тихо, тихо ты! Ёшкин кот! Мы налево! Налево. Давай, тягачный. Давай, фура, давай, давай, жги ты. Я же не могу. У меня, блин, я же не встану там, думаю. Блять, да, что этот сейчас делается? Что ты дергаешься, блин? Успели вроде. Там, едь. Как мог угадать на клавиатуре этой долбой? А роль бы вы такого не было. Сразу на мышке не все тяжелее. А роль пока не хочу. Что? Так, тут мы жили, да? Дальше куда? Ну, корабль не заехал. Так, о, все. Лучше тут я поеду поближе где-то. Какая красота! Ох, красиво, да. Готебург. Ну, Готебург где? Так, дальше, что мы делаем? Что ты? Всё, это мне... Так, а где я еду? Ты офигел, вообще сдаю, куда я еду? Иди твои налево. Иди твои налево, куда я еду? Не поворот, так нифига не показывает. Вот и говорите, говорите. Так, а она вообще там не поворот, так ни хуя не показывает. Исправа уездит, летает. Как... Знаки не наблюдаю за знаками. Исправа уедут. На встречу, все. Такси едут, смотрю, наблюдал это. Едет по... Где такси? Едет постоянно машина. Где автобус, даже автобус. На это идет. И он там и едет. Это как это видно? Как это можно видно так быть, а? Как это может быть видно так быть? Такие вот... Так, что мы делали? Ты. Фу. Так.
этих горок. А все вот такая местность, где тебе ветер. Вот эта горка тут. О, мозг красиво, мне нравится этот мост. Какие-то малые кучки такие. И не раскрутиться. Ничего. Передача, видите, стоит. Вот она. Не знаю вообще. Все, могу это будет. Та-да! Сколько за это будет, у меня опоздание будет. Возьму это хера, я умею уже денег держать. Нет, так просто. Возьму это все. Так, сейчас будем задом давать пробовать. Мучиться задом давать. Это почти всегда тяжело будет задом давать. Задом. Ёбать его, кто-то. Нет, как выдавать? Ничего не вижу. Так, дальше что делать? Подъехать немножечко. Вот так, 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 так. Что он должен получить? Ты косоёбишь так. Стоп. За быстро как-то едет она. Подожди, не отступишь быстро, ё-моё. Мало места, как ты его... выдерживаешь? Просто мало места, не продумали как-то. Мало места, мне мало места, я не могу. Выбить еще.
Шредер Сторм. Не учусь так и потребу загонять еще. Блин. Я говорю, что опоздаем. Все, на этом будем заканчивать. Мы еще на другую серию продолжим. Всем пока. Всем пока!